Доброго ранку Україно! Чи з радістю ви починаєте цей день? Чи можливо на роботі або в оточенні є людина, яка на вас надто тисне або ж вас постійно використовує? Тож лише думка про похід на роботу і зустріч з неприятелем для вас справжня мука. Ми спробуємо підказати вам, як розібратися в такій ситуації. Тема нашої сьогоднішньої ранкової розмови світ маніпуляцій. А в ньому є простий розподіл: люди-маніпулятори та ті, ким маніпулюють, в якому таборі ви хочете опинитися, та як згармонізувати розстановку сил на роботі. поради цим ранком дає бізнес-тренер Тетяна Шерман. Тетяна, доброго ранку. Спасибо. Отже, як нами маніпулюють, можливо, які найпоширеніші схеми, в якому-то абредисно нам будет и краще. Для начала давайте проясним, что же такое манипуляция простыми словами. Да. манипуляция ⁇ это скрытое психологическое воздействие на человека, на вашего партнера-собеседника с целью получения желаемого действия и его поведения. Да. Да? И на самом деле манипуляция ⁇ слово, которое многие боятся. Почему-то, но бояться его не стоит. Потому что факт таков, что мы действительно живем в мире манипуляции. Почему? Потому что любой человек хочет чего-то от другого человека. есть посмешка это манипуляции правильно? Я что-то обещаю с я к что-то uh -huh. так. И получается как? Если вам что-то нужно от человека, то вот ключевым является фраза скрытая. Да? Если мы не хотим искренне признаться человеку, чему, чего мы хотим от него, вот это уже является манипуляцией. Это если uh -huh. вы вот так просто. Да? Uh -huh. Uh -huh. За примерами, далеко ходить не будем. Простое. Включаем телевизор, смотрим выборы. Что мы имеем? В результате выбора мы всегда имеем фразы типа того, нас обманули, нам врали, и что мы имеем? Они не врали. Они манипулировали, да? Мы пошли на это, подали. Это же неприхованная манипуляция, все это На самом деле нет, далеко не все. Да, есть сейчас люди, которые это понимают. На самом деле большинство все таки вот есть такое слово ведется на это, да? Повелись, проголосовали, потом вот эти негодования, да? Вот Конечно, на выборы раз на четыре рока, а еще дня люди после нашей эфиры пидут на работу и как там нымы чтобы чтобы они распознавали? Простой пример: приходим на работу, да? Вот начальник говорит: выполним план. Да. Сделаем там-там-там какой-то результат и получим в итоге э, дополнительные премии, mm -hmm. отпуск, дам, поездку совместную куда-то, э, и сотрудники начинают что-то делать. Если начальник выполняет все это, это тоже является манипуляцией, но она положительная, да? Вот можно разделить а, манипуляции, манипуляцию, манипуляции, конечно, манипуляция она э, в принципе там бывает осознанная, неосознанная, mm -hmm. бывает человек даже не понимает, что он манипулирует, и да. это нормально, э, и бывает положительная, позитивная, и бывает отрицательная. Если результат манипуляции выигрышные и для одного, и для другого человека, к примеру, с начальником, который вот замотивировал, другими mm -hmm. словами mm -hmm. еще можно сказать, или и фирмен, или, или манипулировал, да, они сделали, они получили результат, как начальник компании, фирма выиграла, получила результат, и так, так и все. сотрудники, mm -hmm. да, то есть это взаимовыгодный процесс, хотя здесь есть манипуляция, да. Я хочу, да. да. Если, например, второй вариант рассмотрим, эм, руководитель говорит сотруднику. Ты у меня там специалист, гений в этом вопросе. Да. Только ты это можешь сделать. Без тебя я никак не справлюсь. Я поручаю это задание только тебе. А потому что не Маша не роки, Не Маша, не смотрите, не ваша, не Маша не Маша не Петя, не может этого сделать. И вот такую речь толкает руководитель наедине. Да. Сотрудник окрыленный бежит выполнять. Угу. Это все дело, да? Он что сделал? Он проманипулировал. Почему? Так. Потому что он его возвысил. Он сейчас так. действовал на его некое тщеславие, гордость угу. внутреннюю, да, там самолюбие, да. да? да И он выполнил его действия, да, uh, неизвестно, каков будет дальше для сотрудника, там, получит, ну, что-то не получит, он не, он, он so, здесь... Слышал, что не было, uh, Да, обетянки не было, но оно было как раз воздействие на то, что ты уникален. Uh -huh. И вот это один, из, один из видов манипуляции, которые часто используют грамотные руководители, uh -huh. повышая самооценку человека. А если ты не хочешь все таки чтобы так тебя просто окрыливали, але не подвищивали, скажем, зарплатню, если ты хочешь сам проманипулировать своего угу. Uh -huh. работодателя, работодавца, когда он тебя и окрыли, а ты хочешь его подштовхнуть, а зарплатня, а как это сделать, как она навязывала? А, ой, это такой очень щекотливый вопрос, почему, потому uh -huh. что на самом деле, если мы говорим фразу, она, она, она аналогичная фраза вот я такой, я, вы либо повысите мне зарплату, либо я уйду, вот эта категоричность, она шантаж. в 99% приводит да, к, к, к отрицательному результату. Uh -huh. Если еще не дай бог са, э, руководитель импульсивный, он тут же может сказать да не это реалии mm -hmm. ну я вот смотрю с этими учителем супер вопросами. Реалии, это, да это реалии поэтому если вы хотите чтобы руководитель вам повысил зарплату или там получить какие-то дополнительные бонусы там новый кабинет или еще что-то mm -hmm. то лучше пойти от другого написать выгоды четкие какие выгоды от вас конкретно получает руководитель да uh -huh. чтобы это было больше не эмоционально импульсивно да а рационально потому такой перелик совершенно верно и очень четкие их аргументы вот что я сделал например за последний uh -huh. период Почему? Вот некие доказательства, список доказательств, за что мне это дать. Mm -hmm. Вот это уже другой подход. Почему? Потому что, если, ну... И ты с Да, продавцей? да, и откровенно, искренне идти. Вот это срабатывает во многих ситуациях. Почему? Потому что руководитель, как правило, если он нормальный, грамотный, он не принимает спонтанных решений, да, он mm -hmm. продумает, он... Даже оставить в этот листик. Вы подумайте. Было, да, да было вы подумайте, вот бродляны. посмотрите, это же mm -hmm. реалии, реалии. Я к вам откровенно, искренне как обращаюсь, так? да, поэтому взвесьте и примите Ті самі рішення. Когда ви так, вот з таким посланням приходите к руководителю, то тоді успіх ну, очень гарантирован. Ми сказали, що це помилка, коли категорично. Ми всі да. любимо дійсно категорично, тому що ми, коли щось нам не йде, як ми хочемо. Угу. Ми починаємо себе накручувати, потім випалюємо і угу. результату жодного. Немає. Які ще помилки допускаємо, і як їх не допускати, тобто угу. як повернути правильно. А, помилки русло. в чому саме? А, коли ти маєш стосунки з роботодавцем, ага. ти чогось хочеш кар'єрного росту, ти хочеш угу. якогось зростання? Не йде, от ніяк. А, ну, перше це емоційність, найбільша помилка. З цим uh -huh. треба працювати, і дуже багато є технік на ці на цю тему, ми в минулому mm -hmm. в хрі, про це говорили, mm -hmm. а, ні, там є інші, yes. інші питання. А, є ще би, багато питань, Наприклад, а, ми наше бажання не вміємо правильно висказувати. формулировать да, по отношению mm -hmm. к работодателю. Так, да? так, так, так. Мы накручиваем себя, мы накручиваем коллектив. Это большая ошибка. Да? Бывает такое еще, что сотрудники пытаются через чьи-то э, уста донести руководителю, кто ближе якобы, да, для того, чтобы mm -hmm. продвинуться. Это, тоже большая ошибка. Почему? А если люди на нас сором и противник, он он за работать работу. со своим над собой. Конечно, mm -hmm. да. Потому что вот эти всякие ходы, дополнительные тайны, как правило, это всегда искажение информации. Ага. Как правило, ты руководитель начинает думать, ага, почему он ко мне сам не подошел? Потому что как бы там ни было, реально такова, Ру... мышление руководителя и мышление сотрудника – это два разных типа мышления. И руководитель думает, ага, что он там, что он не подойдет и прямо не скажет. И начинает тоже накручивать себя. Uh -huh. Ну, то есть это вот неправильное поведение. Yeah. Ну, их много бывает. Даже, yeah. нас, я как оптимальная модель работы в коллективе? То есть не ходить из уст в уста не передавать, uh -huh. не користуватися послугами, ты передаси, uh -huh. бо я боюсь, я над собой не хочу працювати. Еще какая модель? Uh -huh. Ну, uh, самая лучшая модель она называется вот классический вин-вин на английском, или в переводе выиграл-выиграл. Mm -hmm. да? mm -hmm. ja, right, right, right. Что эта модель, она простая, но она очень действенно подразумевает под собой. Э, вот если коснуться вопроса манипуляции, вернуться mm -hmm. к нему, mm -hmm. да, то э, чтобы отношения были с одной и с другой стороны э, построены на модели выиграл-выиграл. То есть если руководитель дает задание сотруднику, то что я уже говорила, то э, должен выиграть и руководитель, и любой член команды, mm -hmm. да, mm -hmm. по-хорошему там человек. Mm -hmm. И у сотрудника, чтобы было отношение к руководителю не просто как на Омний дядя, о мені платіть дії. Я тут від не зрозуміло халиваю. рівний рівному виграв, виграв Ви обидві переможці. Тетяна Шерман, бізнес-тренер, пояснила ситуацію з маніпуляторами. Маєте ще зацікавленість в певних психологічних аспектах життя, пропонуйте теми. У дитячих історіях, до речі, маніпуляції явище навіть більш розповсюджене ніж в світі дорослому. Мультфільм на ері корисно переглянути всім.